прошу тебя, хоть снись почаще мне. Так весело становится во сне, так славно. Словно не было и нет нагроможденных друг на друга лет, нагроможденных друг на друга бед, с которых нам открылись рубежи земли и неба, истины и лжи, и круче, над которой на дыбы, как кони, взвились наши две судьбы. И ты, не оглянувшись на меня, не осадил рванувшего коня. Светлые прозрачные глаза твердости остывшего металла. Не о вас ли много лет назад, с молоду, я думала, мечтала? Поздно мне пришлось вас повстречать, да и посвятили вы мне скупо. Что же мне об этом? Закричать, зарыдать не стоит. Поздно, глупо. И все-таки настаиваю я, и все-таки настаивает разум. Виновна ли змея в том, что она змея? Или дикобраз, рожденный дикобразом? Или верблюд двугорбый, наконец? Или монстр некий в государстве неком? Но виноват подлец, что он подлец. Он все-таки родился человеком. Первый шорох, первый голос первого дрозда вспыхнула и откололась поздняя звезда. Все зарделось, задрожало, расцвело у нас. А в Америке, пожалуй, сумерки сейчас. Но, клубясь по всей Европе, отступает ночь. Новый день зарю торопит, ждать ему не вмочь. Мы с тобой стоим у входа завтрашнего дня. Ощущение восхода молодит меня. Так на том и благодарствуй. Ранняя заря, утреннее государство, родина моя. Опять они поссорились в трамвае, не сдерживаясь, не стыдясь чужих, но зависти невольно не скрывая, взволнованно глядела я на них. Они не знают, как они счастливы. И слава Богу, незачем им знать. Подумать только, рядом, оба живы. И можно все исправить и понять. Несчетный счет минувших дней. Неужто не оплачем? Мы были во сто крат бедней и во сто крат богаче. Мы были молоды, горды, взыскательные, строги. И не было такой беды, чтобы нас свернуть с дороги.
И не было такой войны, чтобы мы не победили. И нет теперь такой вины, чтобы нам не предъявили. Уж раз мы выжили. Ну что ж, судите, виноваты. Все наше. Истина и ложь, победы и утраты, и стыд, и горечь, и почет, и мрак, и свет из мрака. Вся жизнь моя, мой вечный счет, с лихвой, без скидок и без льгот, на круг, назад и наперед оплачен и оплакан.